Поздравляю. Сегодня так-то выходной. Так-то сегодня выходной. Офис сгорел, шеф в отпуске. Так что вставать все равно не надо. Ну так, если никуда не спешим, значит, смотрим сегодня целый день канал Майер. У меня 140 видео, это вам на 2 дня хватит просмотров. Вот, сегодня, значит, на обзоре вот такой вольт-амперметр. Популярный довольно-таки. Кстати, у меня в лабораторнике другая марка стоит. Ну, решил заказать вот такой. На днях была распаковка, и я обычно все товары, которые у меня были в распаковках, я делаю обзоры. Если человек купил, значит, чтобы недалеко ходить, он посмотрел сразу на канале подробный обзор, как подключить, если не знает. Ну и также приветствую всех остальных, кто волей судеб оказался, значит, на моем канале и смотрит данный обзор. Так, взбодриться кофейком. День был насыщенный. Так. И смотрим. Значит, сразу я вам схему покажу, а потом уже на пальцах. Схема выглядит вот таким образом. Так, где моя указка? Вот таким образом. Значит, здесь на схеме изображено вот это вольтметр. Здесь толстый красный, толстый черный. Черный мы на источник питания, на минус садим. Красный толстый мы на банан минус. Потом берем такого же сечения, вот я пишу дополнительный провод, да, равный красному проводу. И от плюса банана на плюс источника питания. Далее у нас два способа подключения. Ну, обычно, я рассматриваю сейчас схему обычную, как все вольтметры подключаются. А потом мы все это затестим, посмотрим, насколько это все работает. Минус говорю, желтый тонкий провод мы на плюс соединяем параллельно. И оставшиеся тонкие провода красный и черный мы дополнительно подключаем к источнику питания от 4 до 30 вольт. Это значит запитывать нам экран вольтметра. Ну и второй способ тоже рассмотрим, когда у нас нету дополнительного источника питания, да, запитать экран. Мы попробуем подключить красный провод на общий провод плюс от источника питания. И посмотрим, как себя вольт-амперметр поведет. Вот тот, который у меня в лабораторнике стоит, он нормально на это реагирует и показания не меняются. Посмотрим, как здесь это все получится. Ну, а так стандартно получается, нам надо подключить на 4 или 30 вольт, до 30 вольт. И тогда у нас показания вольт-амперметра будут практически от нуля, потому что питание дисплея будет отдельное. Если же мы вот эти два провода убираем и только желтый сюда подключаем, то у нас при 4 вольтах будет отключаться. Итак, подключение нам все понятно. Теперь давайте включим и проведем тест испытания данного вольтметра, посмотрим его погрешность и также сделаем калибровочку. Здесь вот, значит, у нас два потенциометра переменных, которые можно крутить отверточкой и подрегулировать. Сейчас, пока я приготовлю, значит, прибор к испытаниям, небольшая реклама, буквально несколько секунд, вы не переключайтесь и встречаемся после рекламы. Намотаем триппер на любую залупу за 15 центов, покажем пиздень за 10, мандавошки бесплатно в любых количествах отдадим в хорошие лобковые волосы. Они элитных сортов, они нежно бегают, не кусая практически нихуя. Профсоюз томских бордюрщиц. Ебитесь, ебитесь, не переебитесь. Ну вот такая реклама, как-то каналу надо жить на какие-то деньги. Так что это не обессудьте. Так, включаем 12 вольт с половиной. Ну и все.
видим показания на приборе 10,8, ток 4,43 ампера. Смотрим, значит, на лабораторнике показания то же самое. Значит, подключено все верно. Так, как я обещал, давайте попробуем подключить по-другому. Столько проводов, я тут запутался. И вот сюда под изоляцию, значит, подпихиваем. Так, подключили. Ну, видим, то же самое, все работает. Черный провод у нас отсоединен, его подключать никуда не надо. Давайте маленько покрутим. Вот 12 вольт выставили. Показания совпадают. Значит, параметры тока у нас немножко отличаются, но в пределах погрешности. 4,63, 4,67. Можем взять и, значит, повращать вот эти резисторы. Ну вот видим, выставили точно так же, как в показании, как у нас на лабораторнике. 4,67 там и там. Ну, то есть калибровка работает. Ну и так, если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну все как вы любите. Делитесь с друзьями. Нажимайте на бубенчик и не пропускайте новые выпуски.